Ассаламу алейкум. Добрый вечер, приветствую всех. Сегодня 7 июля 2021 года, 21:00 по Берлину, соответственно 22 по Джахару. Приветствую всех, с вами снова я на канале Реалити Орти Аслан. Извините, что самую последнюю минуту только анонс сделал, поэтому мало кто знает, что сегодня будет стрим, но потихоньку сейчас соберемся. Так, валейкум салам, лечи, дашь Машу лечь. Так, я пока тут просматриваю, ваши комментарии могу не увидеть. Так, ассаламу алейкум, чеченчик, валейкум салам. Так, ну, раз не сделал раньше анонс, то, как говорится, сам виноват. Начнем потихонечку. Сегодня я хотел бы поговорить, в первую очередь, о той ситуации, которая сложилась в Украине вокруг чеченских бойцов и вообще чеченцев, граждан чеченской национальности, Чеченской Республики Ичкерия. Ситуация следующая. Пока идет разбирательство, каждый случай по отдельности разбирается, кто как попал в этот список. По моим данным, в этот список людей заносило Министерство внутренних дел, которым руководит Арсен Аваков. И сейчас идут выяснения, разбирательства, кто заслуживает находиться в этом списке, кто не заслуживает. Много людей не из батальона тоже попали в этот список. Например, 6 человек. С одним из людей я общаюсь, из этих 6 человек. Они представляют нашу диаспору. Там есть спортсмен, который никогда не совершал никаких нарушений. Есть другие люди, которые никогда не совершали на территории Украины никаких противоправных действий, направленных против Украины. Соответственно, мы все знаем, что есть батальон, из которого тоже 5 человек из батальона шейха Мансура и 1 человек из батальона Крым внесены в этот список, которые не являются врагами Украины. Очень много людей поддерживают людей из батальона, очень много людей. Несмотря на это, не убирают из списка. Вот что самое странное. Разобрались, поняли, посмотрели, да, что эти люди не виноваты. Это вот, например, те 6 человек из диаспоры чеченской, которые представляются, которые также внесены в список, санкционный список, это Исаев, Саитов, Тадаев, Шатов, Каимов и Амагов. Я проверял, я общаюсь с одним человеком, я проверял этого человека, это достойный человек. И эти люди, которые вместе с ним абсолютно не являются прорусскими агентами, по моим данным, не совершали, по данным украинских спецслужб, СБУ, например, у меня есть справки на всех этих 6 человек, у украинских спецслужб, украинских правоохранителей нет никаких претензий к этим людям. Эти люди не совершали никакого правонарушения на территории
Украины находились законно на территории Украины. Также все мы знаем про батальон, который я тоже много говорил, которые абсолютно не являются врагами Украины, наоборот, защищают, гибнут, мерзнут, голодают, там, что на войне еще происходит. Все, что требуется, делается. И несмотря на это, из списков не убирает. И много людей батальону выявили солидарность, поддержку свою. И эти люди готовы хоть завтра выйти и начать забастовку, начать выдвинуть требования для того, чтобы их убрали из этих списков незаконных, оскорбительных, подрывающих вооруженные силы Украины, военный дух, моральный дух украинских бойцов, защитников Украины. И вот, несмотря на это, Муслим Чеберлоевский останавливает, ждет чего-то, ждет пока обещают, кормят обещаниями. Я это вам все рассказываю, чтобы вы все знали, чтобы не получилось так, что вот так все затихло, и потом раз какой-то там произошел инцидент. Нет. Муслиму встречались с Муслимом, с представителем батальона, велись переговоры, объяснялись, разговаривалось, что все будет решено по-мирному. Но кроме вот батальона, еще, опять же говорю, еще есть люди, которые тоже незаконно оказались в этом списке. И в этом плане должна будет проведена какая-нибудь большая акция. И, вероятно, даже это может закончиться нехорошими последствиями для власти, потому что люди настроены очень категорично. И причина это не столько в батальоне там, или в чеченцах в целом. Нет. Причина в том, что коррупция в Украине не побеждена. Причина в том, что каждый день гибнут защитники Украины. Ситуация в корне не меняется. Дипломатических успехов, которые были при президенте Порошенко, их мы тоже не видим. Чтобы не быть голословным, да, много что произошло при Порошенко, но одно из них, из положительных, можно перечислить, это то, что с Украиной везде считались, разговаривали, привлекали, и Зеленский пользовался теми плодами международной политики, дипломатической политики, которую вели до него люди. И такой запас прочности, запас доверия у Зеленского был, который, в принципе, сейчас уже практически исчерпан. И это очень печально, потому что Украине очень тяжело будет выстоять против России, если мир не будет помогать, и неизвестно, что бы пошло бы, и как бы все сложилось бы, если бы мир не стал сразу же поддерживать Украину. Не так сразу, как бы мы хотели, да, чтобы там и Крым, и Донецк, и Луганск. Там. Но это все зависело от украинской власти, от украинского народа. За нас никто, за украинцев никто воевать не будет. Ни за нас не воевали, ни за украинцев. Да, добровольцы приезжают, помогают, но народ должен Украины сам все это делать. И важно в этом ключе обращаться в международные институты, я говорю нашим представителям, наши представители диаспоры, батальона, там, другие, каждый сам, много лиц, которые незаконно попали, каждый сам пытается бороться с этой несправедливостью, жесточайшей, просто невероятной свиньей, подложенной вот нашим начинающимся зарождаться дружественным, добрососедским, братским, можно сказать, отношениям. Я бы предложил, конечно, сперва обратиться в международные институты, и потом уже на основании решения каких-нибудь международных институтов, того же ЕСПЧ, например,
Там, конечно, не так все просто, но можно попробовать в ускоренном порядке это все сделать. И нужно что-то делать, нужно как-то. Наверное, нам здесь, в Европе, чеченцам, нужно будет уходить, к большому сожалению, украинскому посольству. И каждый в своей стране, каждый в своей, там, где есть украинское консульство или посольство, должны будут выходить с митингами и с лозунгами, перестать идти путем России, преследовать по этническому, национальному признаку целые народы. И это не так важно даже, что там Украина может быть там как-то борется с Россией. Да? Важно ведь не сама борьба, важна ее чистота этой борьбы. И чеченцы, я не перестаю повторять, чеченцы являются такой канарейкой в угольной шахте, таким индикатором, сигналом, который показывает, что русский мир в Украину собрался уже, он там находится, в этом мы не сомневаемся, собрался легализоваться, открыться. Туда приехал Гудков, который сейчас почему так долго собирается уехать, быстренько перебраться дальше к своему отцу он не собирается, он останется в Украине, проведет много встреч там, и так далее, и так далее. Нет сомнения, что КГБшники, любые, да, с кем бы украинцы не пытались договариваться с российской стороны, они проиграют. Националисты это будут какие-нибудь там, другие, третьи. Шансов с ними строить что-то нет. Да, можно их как-то легализовывать, русских там националистов, русских патриотов. Но все равно это от них никакой пользы вам не будет, украинцы. Поэтому вот та ситуация с чеченцами, она очень похожа, что вот сейчас под каким-нибудь соусом будут выплывать русские консервы. И если там будут чеченцы, это будет индикатором, потому что чеченцы с русскими оккупантами, с русскими спецслужбами коммуницировать не будут. Настоящие свободные чеченцы, честные ичкерийцы, они не будут. Ну и, соответственно, как бельмо на глазу, нас надо будет оттуда, наших бойцов, наших людей, чеченцев, которые не являются российской агентурой. Она тоже там имеется, это тоже факт, но она не светится, и такая ситуация, что вероятно, большой доля вероятность, Украина идет к большому отчаянному шагу назад, в предательство, в пропасть. Это, к сожалению, это сейчас, когда мы это говорим, это выглядит так же, как об этом говорил Джохар Дудаев 25 лет назад. Когда говорил сегодня маленькая Чечня, потом мы ее чуть-чуть остановим, эту Россию, но она дальше пойдет. И ее пыл, ее вот жажда крови, она не остановлена на Чечне. И всем тогда казалось, что чеченцы говорят, потому что они воюют, им как-то нужна помощь и так далее, и так далее. Сейчас это может выглядеть точно так же. Вот там чеченцев коснулось и так далее. Но через 25 лет вы будете говорить, вот пришли мы в совок, вот похоронили Украину, был же шанс вырваться, стать свободной, развивающей, цивилизованной, правовой, демократической Украиной, а стали опять Советским Союзом с братушками любимыми, дорогими. И вот есть такая вероятность, что могут подумать, что мы говорим это из этих побуждений. Нет, мы можем уехать в любую европейскую страну в конце концов. Да? И даже если имя запачкано, мы-то знаем, я знаю, многие другие наблюдатели в Украине знают, те же их товарищи, побратимы знают, которые готовы выйти на митинги. Они прекрасно знают, что эти люди никакие не преступники, что они не враги Украины. Просто это такой необъяснимый, кроме измены, кроме предательства, кроме
слива интересов Украины. Шаг. Больше ничем он не объясним такой шаг. Мы уедем, даже запачкаем репутацию. Нашу репутацию Россия пачкает уже 300 лет. То дикари, бандиты, террористы там, и так далее. Нам не привыкать, что кто-то... Мы прекрасно знаем, кто мы. И кто бы что на нас не говорил, это ни о чем как бы не говорит. Сам факт то, что вот Украина будет слита. Мы тогда, когда Дудаев говорил об этом, могло показаться, и может быть это было в какой-то степени резонно, хочет сохранить страну, там, народ там, и так далее, что тоже правда. Хотя это было предупреждение, на самом деле вам, дорогие господа наблюдатели всего мира, озабачивающие или помогающие, или пытающиеся сделать на нашей крови какую-то себе пользу, к вам это придет, друзья. И сейчас у нас нет забирать страны, у нас нет забирать там целой армии, народ наш в заложниках, территория наша оккупирована, армия наша, большая часть нашей армии похоронена, к большому сожалению. Поэтому для этого сейчас это важно больше Украине, чем даже нам. Хотя, конечно же, наш каждый человек это наши герои, которыми мы гордимся, которые являются маяком, сражающиеся за свои взгляды, за свои идеи, за идеи нашего народа, независимость, свобода, свободное государство, где будут соблюдаться наши права, где у нас будет своя культура, язык и так далее, религия, как мы считаем правильным, не противореча миру, всему окружающему нас. Главное, чтобы этот мир не захотел прийти и взять нашу землю, заставить нас служить в своих армиях, посажать нас в тюрьмы, только лишь за то, что мы или так молимся, или нас убивать, чтобы не проводили над нами эксперименты биологические, бактериологические, химические, чтобы не бомбили нас. Вот. Если этого нет, мы живем совсем в мире. Все, вот наше представление, наша позиция о том, как мы хотим жить в этом мире. И нам приходится доказывать, что мы нормальные люди и так далее, и так далее. Поэтому, к большому сожалению, большущему сожалению, Украина, приходится констатировать, движется в не очень хорошем направлении, не очень правильном направлении. И другого объяснения из-за нескольких десятков, может, человек, 6 человек из диаспоры, 6 человек из батальона Мансура и батальона Крым, человек из батальона Крым. Эти люди, ну, еще, может, несколько десятков человек чеченцев, там, грузины попали, азербайджанцы попали, они молчат. Если человек молчит, ну, это может быть вызывать какие-то подозрения, да, ну, реально, может, с чем-то связано. Многие уехали из Украины, как только их занесли в этот список. И это тоже хорошо, потому что среди воров в законе всего этого преступного мира много агентуры российской. Вообще воры в законе это и создавалось КГБ. Вот эта система для контроля за тюрьмами и лагерями. И это тоже ни для кого не секрет, всем известный факт. Но вот выступают в основном, только вот мы слышим про чеченцев. Несколько дней назад был отбит, чудом был отбит Резван Читаев, который правозащитник, низкий поклон, большая благодарность всем Бахкал большое, отбили Рамзана Читаева. Других людей сейчас пытаются тоже выдворить, там что-то на них повесить, там как-то, ну вообще... Вопиющая несправедливость, вопиющая. И большая вероятность, что если все-таки наши решатся и выведут людей, да, и скажут, давайте займемся этим вопросом, потому что очень много накопилось в пласте вопросов, и чеченцы, батальон шейха Мансура, другие чеченцы могут стать только индикатором, таким спусковым механизмом, который запустит процессы,
и которые они бы не хотели бы, наши вот бойцы, они вот с кем я разговаривал, они бы не хотели бы, чтобы этот процесс усугублялся, чтобы из этого возникла какая-то проблема для Украины. Люди приехали помогать Украине, ни в коем случае ей не хотят навредить. Но может быть и провокация, тетушки, там все это знаем, как это все происходит. Но это будут не те 2014 года люди, которые выйдут, это будут профессиональные бойцы, их со снайперских винтовок 100 человек просто так не расстреляешь. Моментально будет дан вооруженный отпор, без сомнения, а это может быть и провокация. Если начнут убивать людей, конечно же, сейчас Украина и украинские патриоты это не те люди, которые вначале безоружные были и не умели пользоваться оружием. Сейчас все умеют пользоваться оружием, прошли очень суровые испытания, особенно в начале этой войны. Поэтому не хотелось бы доводить до нехорошего положения, поэтому хотелось бы, чтобы быстрее по закону все это разрешилось. Но посмотрим, что будет. Опять же, мы не должны это сводить именно все к чеченцам. Чеченцы, опять же, это только индикатор. Это последняя капля, можно сказать, или там спусковой механизм всего этого накопившихся борьбы с коррупцией. Вот на настоящем времени, на канале «Настоящее время» украинский журналист рассказывает, как приезжают, встречаются, договариваются с Зеленским, очень серьезные дела делаются, олигархи приезжают, пересаживают с одной машины в другую, втихаря, с заднего входа и так далее, и так далее. Ведется работа, о которой Зеленский декларирует совсем другое, что должны по-другому себя вести, что олигархи должны быть отстранены, большой бизнес. Большой бизнес это хорошо, вот олигархи, когда большой бизнес, влияющий на власть, вот это уже опасно. Олигархи, они не должны быть рядом с властью, они никак не должны влиять на власть. Власть должна, как-то может, конечно, они будут влиять, но они не должны прямо как-то выкручивать руки или тем более покупать власть. Это очень опасно. Поэтому мы будем следить, мы будем дальше смотреть, как все это развивается. И дальше будем оповещать всех. Конечно же, мы будем призывать власти Украины как можно быстрее прекратить преследование чеченцев. Так, давайте почитаю ваши комментарии, друзья. Микола Литвин, Кучма под Украину. Владимир Рабинович, Аслан, салам. Твои мысли о наступлении талибов. Что дальше? Я даже не знаю, Владимир Рабинович, что сказать по этому поводу. У талибов той власти, которые говорят, нет. Да, есть идея. Есть идея жить так, как они жили там 1000 лет. Как они жили. И мне кажется, та война, которая была начата против Афганистана, и вот этого движения, которое там было, она не была необходима ни Америке, ни кому-либо в этом мире. Потому что всю территорию занять и творить, переплавкой заниматься людей, как это делали коммунисты, американцы не занимаются этим, не стали бы. Они цивилизованными методами пытаются договориться, а люди стоят на том, на чем стоят. И это их право, это их страна, пускай они там живут и делают, что хотят. Главное, чтобы не было того беспредела, который творят там разные радикалы. То, что талибы прибежали сегодня или вчера в Москву для переговоров, это тоже о многом говорит. Да? Талибы пытаются с многовековым врагом мусульман,
афганского народа, всего человечества, с Россией вести какие-то переговоры. Меня это просто, и уже, меня это уже как-то, я уже делаю, это большой минус для такой страны, которая себя тут позиционирует, вот это вот движение Талибан, который себя позиционирует такими защитниками мусульман там, и так далее, быстренько приезжает на переговоры, они запрещены в России, и как-то вообще коммуницируют с этими людьми. Но это реальные враги. Потом я помню та ситуация, когда американцы уходили, не знаю, что там внутри у них, в этих спецслужбах, в этой политике, такая каша бывает, что очень сложно разобраться, кто там, что там. Но я помню встречу американцев и представителя Талибан. И у них был договор, что они уходят, им никто не мешает, проводятся выборы там, и так далее, власть остается, и вот на этих условиях американцы согласны уйти. Может быть, что-то американцы там изменили, не выполнили перед Талибом каких-то своих обязательств, но я это помню. И сейчас этот захват, я считаю, что не совсем честно, ведь огромное количество людей много лет сотрудничала, поддерживала Америку, страны, которые туда пришли из НАТО. Да, кто-то за деньги, кто-то коллаборационизмом занимался, а кто-то считал, что это единственный путь развития в цивилизованный мир, потому что сегодня этот цивилизованный мир далеко вперед ушел. Кто бы что ни говорил, и для того, чтобы талибам донести свою какую-то позицию, нужно воспользоваться иностранной камерой, иностранным интернетом и так далее. Это только малая часть. Американцы могли бы годами просто использовать там дроны, убивать этих талибов и не договариваться с ними. Но они договорились, что-то у них не срослось, вот сейчас талибы начали захватывать новые и новые. Я вообще считаю, что это бесперспективно с ними вообще какие-то договоры делать. Я считаю, что нам, чеченцам, ни в коем случае не надо с ними никаких договоров делать. кроме, когда их все признают, мы с ними тоже заключим какие-нибудь отношения. А так, все, кто поддерживает Россию или выступает на стороне России, для меня они особо... Еще раз, переговоры с русскими, это еще не значит, что там ничего в этом. И Байден встречался с Путиным, хотя Байден делал ему ультиматум, последняя встреча была. Но опять же, талибы, которые всего лишь движения там на самом высоком уровне встречают, они могли бы как-то договориться, как-то не приезжая в Москву, на самом высоком уровне для уровня талибов. Поэтому вот это заигрывание с Россией, это не очень хорошо. Это талибанское это движение, это Кавказ-центр. Именно вот один в один повторял вот это талибское движение. И я считаю, что талибов надо оставить, пускай занимаются своей страной как хотят. И американцы правильно сделали, что оттуда ушли. Делать нечего. Там, где все равно люди будут жить так, как жили 1000 лет. Как жили. И вообще, мне кажется, несправедливо было нападать на Афганистан из-за какой-то непонятного требования, что Усама бен Ладен скрывается на территории Афганистана. Можно было проводить какую-нибудь спецоперацию, использовать какие-то дроны, еще что-то, чтобы достать в чужой стране, как это делают израильтяне в Иране, или там американцы это делают в Иране, или еще где-то. Это как бы не повод был для того, чтобы нападать на целую страну и устраивать на столько лет продолжительную вот эту кровопролитную войну, где погибло много
мирных граждан, много американских, натовских военнослужащих, в том числе и немецкие там погибли, кажется. Также погибло очень много афганцев, воевавших против интервентов-оккупантов. Поэтому хорошо, что эта война закончилась. То, что сейчас делают, ну, американская, афганская закончилась. Она не закончилась, или натовская, афганская закончилась. Но она не закончилась там, на Ближнем Востоке. Там это будет еще продолжаться, потому что талибы будут опять власть захватывать в свои руки. Так, пойдемте дальше. Хезболла – разрешенная в России организация. Талибан – разрешенная в России организация. Хамас – разрешенная в России организация. Кремль должен быть объявлен международной террористической организацией. Абсолютно с тобой согласен. Так, давайте дальше. Про Афганистан в точку брал. Талибы, наоборот, вроде против наркоты было. Как найти? Говорили, да, что были против наркоты. Может быть и были. Ислам запрещает наркотики там и так далее. Вроде бы это логично. Но прекратилось ли это? Какие-то русские статистические данные у нас появлялись, что вот там они боролись и так далее. Я не вижу там порядка, я не вижу той справедливости, которая должна быть в этой стране. Если бы там была бы та справедливость, о которой говорит, многие люди не перешли бы на сторону Америки, когда американцы пришли. Ведь никакого достойного такого сражения талибы за эти 20 лет так и не оказали. Они оказали, потому что поддержки не было. Были разрозненные группы где-то там на границе с Пакистаном, потом какой-то Вазиристан, этот Кавказ-центр днем и ночью рекламировал Вазиристан какой-то. Я никогда не слышал, что это за образование, оно там между Пакистаном и Афганистаном, что там объявили какую-то свою страну, наверное, и так далее, и так далее. Люди идут, развиваются, идут к цивилизации вот таким путем. Пускай идут. Это сугубо их личное дело. Так. Табу Сомта. Аслан, американцы перед выводом войск вывезли десятки тысяч афганцев, которые с ними сотрудничали, и просто тех, которые могут быть потенциальными жертвами талибов. Об этом официально было заявлено. Ну, отлично. Если они тогда вывели, значит, они этих людей, они не сделали ставку на этих людей, получается, да? Они попробовали, повозились, там какие-то у них поковырялись в этом, посмотрели, что это бесполезно, бесперспективно. Ну, так сложилось, так устроена эта страна, эти люди, которые там живут. Там рядом Пакистан, который огромные спецслужбы имеет, который ведет эту деятельность, потому что Пакистану сильный Афганистан не нужен. Пакистан имеет ядерное оружие, но почему-то он, когда Совок воевал там, или американцы, да, воевали, а они поддерживают талибов, не выступали, чтобы сказали, нет, вот мы впряжемся за эту страну, как когда-то, например, страны заступались, как НАТО, например, заступается там за какую-то страну. Нет, талибы и это используются, этих людей, им не дают развиваться, им не дают жить, их готовят для чего-то там в Средней Азии бороться, с Индией бороться, я не знаю, с кем они еще там борются. Не знаю, для чего это, ну так люди развиваются, что поделать, это их путь развития. Мне очень жаль, что там идет война, мне искренне очень жаль, я сожалею, я не хотел бы, чтобы люди, дети, женщины гибли на войнах, вообще, чтобы люди гибли, я бы не хотел. Но что есть, то есть. Дальше что будет? Будем смотреть, что будет. Ну, такой колоссальной, глобальной проблемы для мира
Афганистан не представляет, как кажется. Да, там в регионе влиять там, может быть, там, на Индию, на Пакистан, еще для чего-то, может, это и нужно. Для каких-то больших игроков, там, может быть, там, для Индии, Англии, Америки, Китая, России, может, это кому-то нужно. Но так ни талибам, ни афганцам, ни нам, никому это не нужно, на самом деле. Вот эти непонятные эти игры, процессы и так далее. Очень жаль, что так происходит в этом мире. Но таков мир. Таков мир. Добрый вечер всем соратникам, борцам с империей зла. Фриман Антиподинин. Машу или Фриман. Да, власти Беларуси выдали России уроженца Дагестана Шамиля Нурмагомедова. В феврале 2021 года Нурмагомедов вместе с несколькими земляками был задержан в Украине СБУ и на следующий день выдворен в Беларусь. Это ужасно. Это очень ужасно. СБУ выдает Беларуси, чтобы не самой выдавать. Ну, это печально. Ну, Украина, выстоявшая в войне, выстоявшая в характере, в силе духа, проигрывает этим спецмероприятиям. Потому что у них все это отточено, а украинцы, как свободные люди, каждый представляет из себя личность. И вот очень печально, очень печально. Очень. Все-таки, ладно, будем надеяться на что-нибудь хорошее. Так, в последнее время российские оппозиционеры все чаще говорят о нацистских высказываниях Путина. По-моему, он изначально им был. Миша Геленджик. Да, абсолютно так, Миша. Абсолютно так. Конечно, самый настоящий фашист. Если они об этом не говорят, там наколки у них на груди нет, там слава России или там еще что у них, там, Калаврат или еще что-то. Это еще не говорит о том, что Путин не националист, не фашист. Самый настоящий фашист. Фашист, хапуга, вор, убийца, террорист. Да, в принципе, правильный вывод. Действительно, не сделали американцы ставку на этих афганцев, а вывезли их. Значит, считают, что нет цивилизованной перспективы. Да, я считаю, что это даже очередной раз показывает человечность американцев. Они могли бы оставить их там, оставить им оружие, снабжать их оружием, и эту войну длиться, чтобы там она была и была. Но они посчитали так, что мы забираем всех, кто с нами сотрудничал, кто сделал на нас ставку, кто в нас поверил. И поэтому Афганистан вернется под контроль талибов, потому что эти десятки тысяч людей, семьи, там тоже, наверное, тысячи людей, которые управляли этими процессами, эти люди покинут Афганистан, соответственно, Афганистан вернется под контроль талибов. Ну и, соответственно, получается, отчасти и Пакистана. Посмотрим. И опять же, я говорю, я начал говорить, Афганистан не представляет такой угрозы. Не представляет такой угрозы, о которой расписывают. У них даже нет атомного оружия, которое есть у Северной Кореи. И Северная Корея тоже не представляет угрозы. Когда слишком им голодно, они там начинают бряцать, им там завезут пару мешков зерна, и все, они успокаиваются. Все то же самое произойдет с талибами. К большому счастью, у талибов нет атомного оружия, поэтому они этого не смогут делать. А чем все северные корейцы не радикалы и не отморозки какие-нибудь. Самые настоящие отморозки все равно не лезут никуда. Их устраивает их жизнь, и пусть живут. Форд, ты бы хотел бы, чтобы в Чечне у нас пришел Талибан? Что думаешь, Асан? Ну, только что я тебе все это рассказывал и говорил, что я
против того, чтобы туда пришел Талибан. Так. Аслам, почему ты против Эмирата Кавказ, Чечни? Они же мусульмане, говорит. Ну а какая связь между Эмиратом Кавказа и мусульманами? Какая там связь? Чеченская республика Ичкерия, демократическая, правовая, это тоже мусульмане. Какая разница? Ты говоришь об организации, которая была создана нашим бывшим президентом Докой Умаровым по насюсюкиванию или там по ложному, там, по какому, я не знаю, как это произошло, но то, что Удугов и Кавказ-центр рекламировал Эмират Кавказ, это я все прекрасно помню, и Удугов, и Дока Умаров сам говорил, я это принимаю решение, но не потому, что ты это написал, а потому, что я это считаю правильным, говорил. Тем самым подтверждая, что писалось это все удуговщиной, вот это все. И из-за того, что наш президент был впереди и другой информации я не владел, я поддерживал Доку и поддерживал, когда он сказал, не то, что я поддерживал, я смирил, я согласился с тем, что он принял. Ну, ему виднее там. Ну, а давай посмотрим, мы все мусульмане, я, например, мусульманин. И если там кто-то считает, что он более мусульманистый, чем я, это, ну, пускай как-то докажет это, или мне даже доказывать. Поздравляю я его, если он более мусульманист. Потому что каждый у нас своя могила, и мы каждый ляжем в свою могилу, и каждый будет нести ответственно, персонально ответственность перед Всевышним за наши деяния. Поэтому мусульмане, вот это Эмират Кавказа, мусульмане, это подмена. Просто берем Эмират Кавказ. Эмират Кавказ – организация, созданная Дока Умаровым по наущению непонятного какого-то Кавказ-центра и непонятных вот этих людей, которые сейчас даже публично не выступают. По некоторым данным, Удугов сменил лицо и где-то прячется. Если ты выдвигаешь какую-то идею, ведешь людей на это, потом в Сирию посылаешь, потом это, то ты, по крайней мере, как минимум не должен прятать свое лицо. Даже если грозит это твоей жизни опасность. И неизвестно, кто пишет на этом Кавказ-центре от Удугова, кто там Удугов, есть ли там вообще Удугов, может его уже давно сняли, другие люди продолжают эту деятельность. Эмират Кавказ – это попытка создать конфедерацию, которую много раз на Кавказе пытались создать, создавали и потерпели неудачу. Но она была создана незаконно. Вот в чем вся проблема. Она была создана, вот эта организация Эмират Кавказ, под обстоятельствами, вынужденными обстоятельствами, тяжелейшими обстоятельствами. Но она не является государством. Конфедерация, объединение всех людей, живущих на Кавказе, это идея и Джохара Дудаева, и Горской республики, которая еще была там 100 лет назад, и при имаме Шамиле, и так далее, и так далее. Это мечта всех кавказцев сделать единое свободное пространство, как на примере вот этого Европейского Союза, где ты узнаешь, что ты переехал границу государства только по дорожным указателям или в навигаторе, когда ты видишь, что там приходит, или на телефон тебе приходит сообщение, вы пересекли там границу, и теперь вы в роуминге. Раньше было, сейчас, по-моему, этого нет. Потому что можно интернетом пользоваться без роуминга. Это страны, которые за клочок земли сотнями лет воевали между собой. Мы на Кавказе не воевали между собой. Если бы не было России, никаких плохих вещей между нами и не было бы. Поэтому мы за то, чтобы Кавказ объединился. Но это должно происходить в соответствии с правовыми нормами. И Чеченская республика Ичкерия, она выстрадана
проголосовано, выбрано, избрано народом чеченского государства. Потом выборы, парламент, выборы президента. Это решение огромного сотен тысяч, миллиона людей. Вот решение создать свое государство. А хочет ли Дагестан отделяться? Да, вот, давайте так зайдем. Хочет ли отделяться Кабардино-Балкария? Хочет ли отделяться Карачаево-Черкесия? Да, там есть патриотические силы, там есть в Дагестане, есть в Ингушетии, есть много людей, которые сражались за нашу страну, за нашу. И под флагами Ичкерии сражались и гибли, и под флагами Марата Кавказ сражались и гибли. Все это было. И мы приветствуем, да, если эти народы захотят. Но они не хотят, народы не хотят. Да, есть группа людей. Вот эта группа людей должна подготовить свое общество. Ведь когда пришел Джохар Дудаев, и вот небольшая группа людей создавала нашу Ичкерию, ведь поддерживал весь народ. Не нашлось в Дагестане такой группы людей, которую поддержал бы весь дагестанский народ, и они объявили бы то же самое, как и мы. У них ведь такие же права были. Они тоже были автономными. Для них тоже в советское время, в 90-м году, принимался вот этот закон, всероссийский закон о суверенитете, где автономные республики приравнивались к советским республикам, союзным республикам, и имели право не участвовать в выборах президента и так далее, РСФСР и потом уже Российской Федерации. Этого всего не было сделано. Ингушский народ, который вместе с нами отделился, даже их депутаты провели голосование, и они сказали, что мы будем с Россией. Тогда зачем нам создавать Имарат Кавказ с народами? Мы их насильно будем присоединять. Мы их должны будем силой оружия. Ведь маленькая группа ингушей, маленькая группа дагестанцев, которые с нами были, сражались, гибли, и которые сейчас нас поддерживают, и в Украине воюют против России. Эти люди, если сами не смогут склонить свой народ жить независимо от России, выступить против России, заявить об этом на тех же митингах, то им тогда придется с оружием в руках заставить их. Ну хорошо, ингуши заставят ингушей с оружием в руках. Как мы это будем делать? Мы будем помогать даже нашим союзникам, нашим братьям, кто с нами сражался, против других ингушей воевать? Я не хочу так. Это народ каждый решает. Ингуши между собой потом помирятся, а чеченцы окажутся крайними. Как сейчас в Грузии у нас эта ситуация возникает. Грузины избрали себе или там назначили им вот этого Шеварднадзе, КГБшника, этот матерый старый лис или серебряный лис, как его там называли. Этот лис устроил войну в Абхазии вместе с русскими. Чеченцы пошли помогать от конфедерации горских народов, которую Дудаев, грузинский президент Милорис, который умер у нас в нашей стране, был похоронен у нас. И эти люди, они сражались за свободу против империи, против России. А теперь вышло, что вообще Россия и не воевала. Сидят какие-то люди недалекого ума и пытаются все свалить на Басаева, на молодого пацана, которому тогда, может, 25 лет было вообще. На него все свалить, что вот враги. Почему-то никто не кичится, вот эти ярые враги Басаева, ярые такие апологеты чеченцев, которые там начинают там искать во всех чеченцев виновных, хотя я не одобряю, да, и то, что сделал Басаев тогда. Но при всем при этом с русскими они нормально находят язык, другие русские у них нормально, а вот чеченцы или русские, которые живут в Грузии, это тоже у них нормально. А остальное у них как бы там, вот вы виноваты. Ну, это же мы получимся крайними. Причем легко будет манипулировать. Это недалекого ума люди, которыми манипулируют. И также, если мы с ингушами поступим, с дагестанцами поступим, с осетинами поступим. Между прочим, Осетия и Марат Кавказ была вообще упразднена. И она присоединялась к вилаяту Галачо. Ингушетия она присоединялась.
Я никогда ничего против ингушей никогда не имел, не имею, и не собираюсь иметь. Мы один народ, бывший один народ, сейчас мы, ингуши, стали отдельным народом от нас, и это их право, которое я уважаю. Но при всем при этом я не могу согласиться даже своим братьям-ингушам, чтобы осетины лишили своей государственности. Это сложившийся народ, да, может они там иранского происхождения, еще какого-то происхождения, не столь важно. Это народ, это сложившаяся национальная этническая общность, которая имеет свою республику, свою территорию. С пригородный район это ингушская территория, которую нужно вернуть там и так далее. Но это делали не осетины, а русские, опять же. И осетины, ингуши друг друга ненавидят. А ведь если убрать оттуда русских, они бы нашли бы общий язык и находили бы общий язык. Поэтому и с этим я не могу согласиться, что там упраздняется Северная Осетия, например, Осетия. Ну вот такие вещи, я не согласен, это сложная такая вещь. И потом уже к чему мы пришли, к чему мы приходим. Имарат Кавказ проводит террористические акты против мирного населения, как я об этом вижу. Я могу ошибаться. Решения суда я не видел по этому поводу, не российского, международного. Поэтому я скажу то, что я только вижу. Дока Умаров там отправляет человека взрываться в Домодедово. Он с ним на видео, я не знаю, это подделка может быть. Сейчас уже я могу допустить все, что угодно. Потому что Кавказ-центр манипулирует видео, там, манипулирует мнениями, понятиями, подменами занимается. Много-много, говорит, полезная, правда, вещи. И занимается вот иногда подтасовкой. Как, например, когда люди уезжали в Сирию. Что вот там вот все, вот сейчас вот все. Никто не призывал, стоп, куда вы едете? Какая война? У вас дома пожар. Никто не говорил. Говорили, что надо как можно быстрее поехать туда. И вот оттуда сейчас пойдет брат Исы, брат Мавлади Удугова, Умаров, Иса Умаров, он поехал туда. Там видео я видел, он там где-то находился, по-моему, это была Сирия. И говорят, он там умер и где-то похоронен. Не погиб, а умер, говорили. Не знаю, что там с ним стало. Короче говоря, вот эта ситуация меня полностью не устраивает. Когда от моего имени Имарат Кавказ совершает террористические акты. Ни Джохар Дудаев, президент Чеченской Республики, ни Аслан Масхадов не совершал террористические акты, не призывал их совершать, никогда их не одабривал, и я не могу их одабривать ни в коем случае. Вот именно поэтому Имарат Кавказ признан террористической организацией здесь, на Западе. 2 суда в Австрии, я уже точно знаю, было по этому делу за участие в террористической организации Имарат Кавказ. И один человек, который представлял этот Имарат Кавказ, Магомед Ибрагимов, или Ибрагим Магомадов Ибрагимов, Магомед Ибрагимов, по кличке Абу Хамз, по кличке Малыш, отбывает 7-летний, по-моему, срок за то, что состоял в этой организации. На суде там присутствовал Хусейн Исханов, Ибрагим Никархо, на суде своем. Вот этот представитель Имарата Кавказ на суде в австрийском заявил, что он является агентом Ислама Кадырова, то есть, скорее всего, ГРУ, военной российской разведки, который представляет Ислам Кадыров. И люди, которых повели в ущелье Лопота в Грузии, и где они погибли в боестолкновении с грузинскими спецслужбами, грузинским спецназом, велись, собирались вот этим малышом, Магомедом Ибрагимовым, который отбывает срок в австрийской тюрьме. И еще там 2-3 человека было. Еще есть там и женщины есть, которые принимали вот в этом всем участие, замешаны в этом всем, которые также проживают здесь, в Европе.
И я хочу сказать, что Эмират Кавказ это, ну, как и везде, я могу сказать, и в других местах тоже они имеются, но напичкан российскими спецслужбами. Поэтому мы можем очиститься от российских спецслужб, разобраться в самих себе, подумать обо всем и как-то очистить свои ряды только открыто, легально, отстаивая свои интересы, выявляя, отсеивая вокруг нас разную вот эту агентуру. Вот если как-то так, то я считаю по Эмирату Кавказу вот такую вот позицию. У меня такая вот позиция. Так. Бугиман. Асна, пусть Хусейн Исхана подтвердит твои слова. Сделай ролик, спроси его, иначе тебе не поверят. Бугиман, во-первых, Хусейн неоднократно у меня тут в эфире говорил об этом случае. Неоднократно он это говорил. Во-вторых, нету основания мне не верить. Я ни разу не дал, по крайней мере, на сегодняшний день, где я где-то соврал. У меня есть репутация, в отличие от многих других, которые позиционируют себя. Поэтому незачем его повторно спрашивать. Ну, если он расскажет, можно будет еще раз от него это услышать. Я от него это услышал, я об этом писал, и Хусейн писал, и говорил Хусейн на этом канале. Поэтому тот, кто мне не верит, это сугубо его личные проблемы. Если проверять, можно написать Хусейну, проверить. Аслан, может, оказался, говорит неправду, оказывается. Можете спросить его, написать ему в Facebook. Так, антитеррор чрит стрим. Аслан, я подозреваю, что американцы покинули Афганистан, чтобы втянуть туда Рашку и покончить с ней. Сладков уже там бегает, снимает американцев, покидающих Афганистан. Вполне вероятно, это будет головная боль для России, я так думаю. Потому что Ближний Восток, Таджикистан, Узбекистан – это страны, которые с распада Советского Союза управляются КГБшниками. И талибы – это реально для них угроза. Потому что они будут как-то пытаться противостоять друг другу. Ну, посмотрим. Посмотрим. Виктор Маркович. Партизанские движения всегда совершают террористические акты. Так было во время Второй мировой войны. Да, террористический акт устрашения, да, террор – это страх. Они совершаются, но против мирного населения это не приветствуется и не разрешается ни законами, обычаями и правилами войны. Ни международным правом, ни общечеловеческой моралью, которая у нас, у людей имеется. Совершить террористический акт, например, там, взрыв какой-нибудь электростанции, чтобы отключить свет, или атомной электростанции, чтобы отключить свет, а не убить больше людей, это одно. А зайти в метро или зайти в аэропорт и взорвать абсолютно невинных людей, в аэропорту могут оказаться как люди абсолютно непричастные, так и вообще иностранцы. Но может быть
именно взрыв в аэропорту делается для того, ну у меня тогда была такая мысль, вот когда взрывает человек, подходит и взрывается в аэропорту, может быть встречается какой-то рейс, какого-то человека встречает на самолете. И подрывать. Мы же не знаем, что там произошло. Например, в Норд-Осте была такая тема, что хотели убивать всех иностранцев. Да, была такая, что там находился какой-то иностранец в этом Норд-Осте. И захватывался этот Норд-Ост. Мы знаем по расследованию Анны Политковской, что и по другим данным, которые имеются в открытом доступе, что полностью под контролем российских спецслужб был проведен вот этот теракт в Норд-Осте. И там находился какой-то, есть такая версия, что находился какой-то человек, иностранец, высокопоставленный, которого нужно было ликвидировать. И вот газ пустили бы, они все там погибли. Но благодаря тому, что чеченцы, хоть их использовали в темную, но не собирались наносить урона иностранным гражданам, они разрешили всем, Басаев дал такую команду, видимо, по связи, отпустить всех иностранцев. Ну, не просто их отпускать, а пускай каждое посольство приезжает машина, и вот, чтобы эти отдадут русским, русские его убьют и скажут, это его чеченцы убили. Чтобы этого не было, вот таким способом пытались. Может быть, в аэропорту точно так же делается. Подготавливается какой-нибудь смертник, говорит, иди взорвись в аэропорт, вот тебе фотография, он же уже никому никогда ничего не расскажет. Стой, жди кого-то. Вот когда увидишь этого человека, подойди и взорвись. Убей его и еще как можно больше людей. Не знаю я, для чего это делается. Я вообще не понимаю, как можно нападать на мирных людей. Поэтому это террористический акт, который ни одна сторона не может, если она, конечно, нормальная сторона. Но если это как русские себя ведут, ну тогда да, тогда можно. Так. Ва алейкум салам. Мертвец ходячий. Путин нападет на Украину, и к этому все идет. Смотрим, что стоит, посмотрим, что стоит Запад. США уже отказались давать информацию о сбитом Боинге в голландском суде. И как ты это объяснишь? Я не знаю, как там это можно объяснить. Только обвинительным решением я могу это объяснить. И какими-то там пакостями со стороны России. Я думаю, что в голландском суде по сбитому Боингу решение может быть только обвинительное. Там собрано столько доказательств, а в связи с тем, что это дело такое публичное и резонансное, мы все видели эти доказательства, легко можно посмотреть, понаблюдать за этими всеми процессами, как протекают эти процессы. Все это будет... Я уверен, что это будет справедливо. Я абсолютно в этом уверен. Абсолютно. Даже если бы там были бы все чеченцы, я уверен, что был бы суд справедливым. Даже по отношению к России. Вот я так считаю. Слишком даже будет справедливым. Да? С моим пониманием надо было бы немного уклон делать на обвинение, но судья не я, судья беспристрастен, и я верю и в голландское правосудие, и в международный суд, который не запятнал себя. А тем более, если это граждане Голландии в основном, я не думаю, что кто-то осмелится вынести решение такое тяп-ляп, потому что там столько юристов наблюдают за этим делом, да, что просто сметут этого судью и эту систему судебную, если что-то пойдет не так. Так что вот так вот. Они не дали документы и факты голландского. Аслан, прошло 7 лет. Это чушь. Ты же, Юрий, ты должен понять, что 7 лет это неадекватный срок. Ну, не 7 лет прошло.
где-то 6, может быть. Во-вторых, может 7, не помню. А во-вторых, дело очень сложное. Это очень серьезное дело. И 7 лет это... Я могу сказать, как можно подать в Европейский суд по правам человека, будучи на России. Для того, чтобы вам подать в Европейский суд по правам человека, если нарушены ваши права, вам нужно сперва в самую низшую инстанцию, там в районный суд, потом городской, потом Верховный суд, там субъекта или России. И только после этого, это займет у вас, наверное, 1,5 года, год, 2. И только после этого вы можете подавать в Европейский суд по правам человека. И даже если совершено массовое убийство, вам потребуется около 7 лет стоять в очереди на решение вот этого дела. Это только такое дело. Здесь же дело межгосударственное, супер громкое, и все детали нужно учесть. И поэтому не надо наводить тень на плетень. Суд идет, дело начато, и я уверен, там будет справедливое решение. Если же оно будет несправедливым, мы это тоже все увидим, и, конечно же, это будет подвергнуто острейшей критике. А решение, просто я так убежден. Могу ошибаться. Конечно, я могу ошибаться. Решение принимаю не я, принимает решение судья. И всеми материалами я не знаком и не знаю, что за судья. Поэтому решение может быть какое угодно, но я убежден, что оно будет обвинительное, и обвиняемой будет выступать Россия. Так что вот так вот. Так, есть некий Гришин, говорит, выводил бойцов чеченской национальности на артобстрел Украины, сейчас он в тюрьме, что ты знаешь про это? Тебе в комментариях скину информацию. Ничего не знаю. Куда выводил чеченской национальности на артобстрел Украине? В смысле, на артобстрел он их выводил. Так, пойдемте дальше. Юрий Пецко. Чеченцы это герои Отечественной войны, а Норд-Ост это путинская бойня мирных людей. Да, Отечественная война, русско-чеченская война, если об этом, Пецко, если об этой Отечественной, да, у нас много героев. Другой Отечественной у нас войны не было. Выводил добровольцев чеченцев. Куда выводил? Из-под обстрела? Чингисхан, а кадыровцев что, не Россия? Кадыровцы что, не Россия? Да. Давайте я поищу ваши комментарии. Гришина задержал СБУ, посадили в тюрьму за то, что он выводил чеченцев-добровольцев на артобстрел, на взрывы, убивая их таким образом. Да, ничего не слышал про это. Ничего не слышал. Рамазан Ильясович, привет всем вольным людям. Привет, Рамазан, приветствую тебя. Так. Так, Кадыров это не рыба, не мясо, не сметана, не молоко. Так. Кто еще не подписался на ТикТок? Скажите мне.
кто на мой ТикТок не подписался, и другие каналы. Под этим видео есть описание. Там есть 5 каналов кроме этого. Подписывайтесь на эти 5 каналов и потом подписывайтесь на ТикТок. Кстати, я сделал группу в Фейсбуке Reality Ичкерия. И, вернее, мой друг ее сделал. И мы будем сейчас все собираться по желанию там. Так что регистрируйтесь, кто еще не зарегистрировался в Facebook. Так, Богиман, сделай эфир с Иваном Белецким. Он сейчас в Украине. Он рассказывал, что Гришин, Белецкий, русский националист, соратник бывший Мальцева. Сделай с ними эфир. Я в комментариях скину те ролики, где он... Я не хочу связываться с русскими националистами. Я связался с украинскими националистами, потому что они говорили очень плохо, и значит, это нормальные люди, про них Россия говорила очень плохо. Русских националистов я знаю не понаслышке. Самые настоящие фашисты. Не знаю, кто там Белецкий, за кого он там, и фашист он или нет, но русских националистов я знаю. И с ними никаких контактов я иметь ни с соратниками Мальцева, ни с Белецким или с русскими националистами я не собираюсь. Никакие это не националисты в таком нормальном понимании. Самые настоящие фашисты. Кем является Навальный, которого нам сейчас тут... Знаете, я тут разговаривал с одним немцем, и мы там начали говорить, он там за Навального, там начал мне что-то объяснять, что там вот, там его преследуют, там и так далее. Я говорю, ну он же националист. Это же самая настоящая националистическая шкура. И знаете, нечего было возразить. Потому что здесь национализм, это то, от чего шарахаются как от чумы. И их можно понять. 7 миллионов человек они из-за этого нацизма, национализма положили. И огромное количество людей убили во всем мире. И до сих пор сейчас расплачиваются за все, что было. Поэтому не хочу я с русскими националистами иметь ничего. Он с Мальцевым разругался, он борется с агентурой, он друг Юрия Шулипа и Стамахина. Богиман, если разругался с Мальцевым, наверное, это хорошо, это его сугубо личное дело. Юрий Шулипа, я ничего про него не могу сказать. Да, занимается юрист этим вопросом. Стамахина, конечно же, Стамахина я уважаю, Стамахин наш человек. Поэтому, ну зачем мне это? Не хочу я ничего против не имею, пускай борются, но коммуницировать с националистами у меня, или бывшими националистами русскими, у меня нет никакого желания. Я их просто слишком хорошо увидел по работе своей адвокатом еще в Москве. Вот эти инциденты, которые происходили, это главные исполнители геноцида чеченского народа. Вот их идеи и взгляды, когда они там с Прохановым, с другими, вот это те, с кем я не буду объединяться. Никогда. Если человек изменил взгляды, тогда был националистом, сейчас стал, то все, никаких вопросов, претензий. Я буду коммуницировать с теми людьми, которые признают правду. Это право существования нашего государства, действительно, которое существовало, существует и еще 1000 лет будет существовать, вероятно, 1000 лет, и признают свои преступления над нами. Все, вот с этими людьми у меня никаких проблем нет. И вообще нет. Ну, конечно, если они также не устраивают геноцид, например, других народов, там, например, они там убивают кого еще массово по этническому признаку, русские в последнее время убивали. Ну, кроме нас, по-моему, больше никого. Но сейчас крымских татар преследуют, хоть и не убивают, но тоже у них идет такая геноцидная форма.
И крымские татары, он ко мне хорошо, допустим, я говорю, как вариант, он говорит, что чеченцев, да, это геноцид, а крымские татары, ну, тогда я тоже с ними не хочу, и с ним не хочу иметь дело. Поэтому мы в этом плане такой яркий показатель. За нами большего преступления уже над другими народами не совершали. Больше, вот, больше, чем над нами, ни над кем. Поэтому не хочу я ничего с русскими националистами, фашистами иметь. Русские националисты это ФСБятина, говорит Колобок. Да? Так, как Асан, для чего тебе вообще ТикТок? Тебе он же вроде китайский, ну то есть под контролем ихней гибни. Он развивается, я туда выкладываю свое видео. Для кого небезопасно, может не заходить, но не российская гибня. И если кто-то думает, что Китай там какой-то там послушный России, нет, он очень непослушный. Россия в роли там младшего брата сейчас выступает. Поэтому на всякий случай открыл и в Инстаграме у меня есть страница, и в Фейсбуке есть, и вот есть в ТикТоке. Так, блогер. Я просто боюсь, что чеченцы Украины могут быть не в курсе националиста из Руха. Спроси у украинца, русские националисты это уроды, я это сам знаю. Так, а какие это вопросы? Если они урод, ты предлагаешь мне с уродами общаться? Если вдруг он наступит, я не буду в шоке. Так, проблема в другом, Асан. Ты не услышал меня. Вероятно, я тебя не услышал. Муха, ассаламу алейкум, ва раматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. Русский националист сродни немецким нацизмом. Русизм это крайне человеконенавистническая идеология смеси нацизма и фашизма, говорит Фриман, антипутинизм. Колобок. Русские националисты это лица еврейской национальности, выдающие себя за русские и являющиеся ФСБшниками. Вот ты закрутил, Колобок. Нет, там далеко не все евреи. Даже там есть люди с еврейскими фамилиями, или может быть даже с еврейскими корнями. Например, может быть даже тот же Гиркин имеет там, судя по фамилии, может быть, иметь еврейские корни. Вот он говорит, там какие-то польские у него корни там и так далее. Ну, дело не в том, что ты можешь быть там евреем по национальности, хотя большинство там самое настоящее русское прекрасное общество. Большинство, подавляющее большинство, да, и их кураторы из ФСБ, там, ГРУ и так далее, тоже русские. Поэтому не надо, вот, например, Сурков это русский националист. Владислав Сурков, он же Дудаев, там, как его, Асламбек Дудаев, да. Он что, чеченец, по-твоему? Нет, он не чеченец. Не надо сводить к еврейскому вопросу. Как про чеченцев, так же все лепят и про евреев. Поверьте, их тоже используют, у них тоже есть продажные, тот же Соловьев на первом канале, на каком там канале. Поэтому на России, по-моему, да? Или на первом. Короче, вот такая вот ситуация. Поэтому не мешайте все в одну кучу. Реально, что можешь сказать по поводу убитых кабардинцев? Да, кстати, я читал эту новость. Было убито 4, по-моему, или 5 человек в Нальчике, по-моему, или в Нальчике, или где-то в Кабардино-Балкарии. Были задержаны, потом убиты. Это стандартная процедура. Я очень сейчас надеюсь, кабардинские правозащитники сейчас поднимут волну. У нас будет больше информации, и я буду об этом говорить. Я пока читал это только на Кавказ Реалии, пока кабардинские активисты молчат, или карачаевские, кабардинские, балкарские там молчат, но пока больше другой информации нет. Забрали, пытали, убили.
сделали, как будто была спецоперация. Это известная стратегия, тактика ведения вот этих своих дел кровавых на Кавказе. Будем смотреть, наблюдать, услышим информацию, будем распространять. Спасибо огромное за ваш труд. Вас смотрят и любят в Украине. Леся Таран. Спасибо вам большое. Дякую. Дуже дякую. Спасибо за поддержку, за подтримку. Так, русские любят искать виноватых евреев, чеченцев, грузинов, украинцев, США, Англии, Европе, в ком угодно, в правительстве, в Боге, в погоде, в другом человеке. Главное, чтобы не признать виновным себя. Абсолютно верно. И Фриман антипринц, перестань писать все моими мыслями. Придумай что-нибудь свое, чтобы отличалось от моего. Да, я тоже думал раньше, что все китайцы каратисты. Ну да. Каждая нация имеет право иметь своего идиота. Татьяна. Татьяна. Рамзан Ильясович. Кто удалил комментарий Рамзана Ильясовича? Я не удалял Рамзан. А вы про репортаж чеченцев и ингушей материалы никакие не собирали? Не хотели вы поговорить как-нибудь об этом? Говорит Колобок. Ну, мы говорим об этом, мы часто это упоминаем. 23 февраля мы проводим митинги, акции разные. Каждый год проводим, стримы проводим, общаемся. Очень много об этом говорим. Конечно, хотели бы. Так, 22 минуты. Так, друзья, я думаю закончить свой стрим. Русским дал точную характеристику Джохар Дудаев, Хайфс Бадава. Да? Ночи головы повыше. Лабайт вообще ищется стан аудит. Вообще ни в коем случае. Вы прививку будете делать? Что можно сделать, чтобы защититься, иметь право выбора? Ева, я нахожусь в Германии. Давайте буквально поговорим сейчас об этой прививке. И я вам покажу короткое видео от Boston Dynamics. И на этом стрим, наверное, закончится. По поводу прививки. Прививку я здесь буду делать. Здесь в Германии я буду делать. Потому что я доверяю немецким властям. Я доверяю абсолютно то, что делают наши власти, и меня всегда забавит, как не доверяют в России. Вот чем оборачивается та грандиозная ложь, которую русские распространяют там и внутри страны, и снаружи, и так далее. Им просто не верят. Да, все поддерживают Путина, все его боготворят, он великий собиратель там земель, там каких-то ГБшных. Но при всем при этом никто не хочет себе делать укол. Это очень хороший индикатор, очень показатель, очень хороший. Насколько России доверяют своим властям. Люди умирают от коронавируса. Им говорят, привейтесь. Нет, не будем. Мы готовы умереть, но не готовы прививаться. Не иностранным, а вашим родным Путиным производство. Давайте. Нет. Вот иностранным, если отсюда начали бы завозить, русские выстроились бы в очередь. И это говорит, насколько доверяет этой власти. Я доверяю властям Германии абсолютно, 100%. Я знаю, что эти люди будут делать все для того, чтобы сделать хорошо для своих людей, для своих граждан. И я человек, который находится в их юрисдикции, под их защитой. Я знаю, что я буду прививаться, и мне ничего не грозит. Более чем, что там какие-нибудь там могут случиться
какие-нибудь побочные эффекты, там 1% или 0,5% или сколько там процентов бывает осложнения. Это я тоже знаю, но также знаю, что от коронавируса много людей гибнет. Поэтому то, что делают в России и чеченцам, я не могу советовать прививаться. Спутник Ви, там вот это их вот это тройной одеколон, чем они там колятся. А так здесь надо прививаться. Хотя это опять же не спасение. Потому что появился новый вирус, вернее мутировавший, так называемый. Я, скорее всего, считаю, это новый штамм просто, который русские запускают один за одним, чтобы этот мир уничтожить. И Третья мировая война идет. Именно поэтому в прошлом своем стриме я говорил, что ООН, Организация Объединенных Наций, не справляется с своими обязательствами. Она должна быть распущена и создана новая организация, где Россия не будет иметь право вето, преступная террористическая Россия. Так что как-то так. Леся Таран. У нас в Киеве вся семья, кроме детей, привитая. Все отлично. Отлично. Прививку надо делать от русизма. Святая земля Ичкерия для меня. Вася Теркин. Дякую, Вася. Прививки, одобренные ЕС, действуют и против нового штамма тоже. Отлично. Хотя мне здесь врач сказал, что мало эффективно. Вот на новый дельта есть вот этот новый вирус, который, говорят, появился сейчас. Что, короче, индийский штамм, они его называют. Штамм. Там говорят, что не помогает. Ну, посмотрим. Я буду прививаться в любом случае тем, чем прививают здесь всех граждан. Георгий Королев. Аслан, мы, украинцы, уважаем свободу, а также свободных чеченцев. Георгий Королев, большое вам спасибо. Именно так же мы относимся от чистого сердца к вам, всем свободным людям, всем, кто хочет жить свободно в своей стране. Мы вас поддерживаем, и мы также уважительно к вам относимся. И слава Украине. Так, тот, кто хочет завести семью, тот им пока, думаю, не нужно, потому что еще не до конца не ясно. Лично я сделаю это с удовольствием. Так, друзья, я тогда на этом наш стрим заканчиваю. Ну, вам хочу показать вот это видео. Boston Dynamics. Давно я вам не показывал эти видео. Boston Dynamics. Это 1 минуту займет. Себя я сейчас уберу с экрана, чтобы вы насладились этим видеороликом. Вы давно уже видите, что эти роботы выпускаются. Их будут еще больше выпускать. Уже выпускают, используют. Полицейские используют на нефтяных там скважинах, или используют там в шахтах, используют вот этих роботов. И мир перешел в новую формацию. И мы должны следовать в фарватере. Все будет Ичкерия. Ассалам алейкум, адикюэль маш-оль. Всего самого хорошего, друзья. До свидания. Себя я сейчас убираю с экрана. Наслаждайтесь. Your eyes, all the things in my mind. 새로운 만남들은 나를 충전해. Never bumping into something, new possibility. 어떤 날 발견할지 뜨근데. Full energy, higher estimate. Better focus on what's charging me. I can get it in. I got you. 영혼의 지도를 따라가. 힘없이 달려가다. 네가 지칠 때 내가 네 휴식이 돼줄게.